Пакеты-стерилизаторы Манчкин для микроволновой печи позволяют уничтожить 99,9% бактерий с бутылочек, сосок, пустышек, прорезывателей, мелких игрушек и аксессуаров, молокоотсосов, дороги и дома. Просто наполните пакеты водой 60 мл и предметами для кормления. Поместите их в микроволновую печь, и гигиеническая чистота обеспечена. В комплект входит 6 пакетов, и каждый пакет можно использовать до 30 раз. На пакетах имеется удобное место для отметки после каждого цикла обработки. Для защиты от ожогов каждый мешок снабжен ручкой Cool Touch. Безопасная для ребенка очистка предметов в любом месте.